Ну, пару раз без сетей останутся. Может, потом поймут, потому что рыбнадзор в деревню заглядывает не часто, а то и вовсе не заглядывает. Сами понимаете, нахрен им это надо. Поэтому таких охреневших людей самим надо отучивать от рыбалки сетями. Вот человек вот ловит на удочку. Ну, не видно, камера плохая. Сидит человек спокойненько, рыбачит себе с утра.